Всем привет! Вот такой получился омлет. Фокусируйся, ну-ка, давай-ка. Вот сфокусировался. Вот такой вот омлет. Толстый достаточно. Плохо видно. Вот отсюда, вот так. 2 яйца, молоко и помидоры. Там 2-3 минуты, 4 минуты микроволновки. Все, и вкусно, и полезно. Новое блюдо. И овсяное печенье вот такое. Купил тоже. Давайте, всем всех благ.